Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Вы, конечно, знаете, что диван– это беспроводная зарядка для человека, и мы украшаем это место силы. Эти вышивки я сделала на своей швейно-вышивальной машинке Юника 1500 от фирмы Effective. Бабочка уже готова. К этому фрагменту я решила добавить только кружевной элемент, тоже бабочку. Купила ее на Алиэкспресс. Не помню зачем, но использовать куда-то ведь надо такую красоту. А со вторым фрагментом хочется побольше поработать. Мне нравится, когда в одной работе сочетаются разные техники шитья и разные материалы. Отыскала свои запасы атласных ленточек. Это самые простые, недорогие. Ширина их 6 мм. Купила сразу большими бобинами несколько цветов. А теперь использую их по мере необходимости. Для работы отрежем кусок ленты примерно 40-50 см. Срез сделаем под углом 45 градусов. Ленту заведем в ушко большой цыганской иголки, а потом острием иголки проткнем ленту в самом начале, примерно в 5 мм от среза, и аккуратно подтянем ленту. Так мы закрепляем иголку с лентой. При таком способе лента будет равномерно протягиваться сквозь ткань без деформации и заломов. Водорастворимым маркером наметим контур будущей вышивки. Рисуем две окружности, бублик. Начинаем вышивку. Очень осторожно, круговыми движениями протыкаем ткань и аккуратно вытягиваем ленту на лицевую сторону. На изнанке оставляем небольшой хвостик. На лицевой стороне ленту лепесток укладываем в нужном направлении. Потом иголкой с лентой протыкаем его и протягиваем ленту через кончик этого лепестка и через ткань. При этом надо бы еще на изнаночной стороне подхватить и свободный конец ленточки. Затем ленту опять вытыкаем на лицевой стороне. Формируем и закрепляем следующие лепестки. Этот шов называется прямой стежок. Он является основным в вышивке лентами. Не обязательно ленту укладывать прямо. Ее можно немного перекрутить. Тогда будет похоже, что лепестки живые, они изогнулись от ветра. Каждый шьет так, как получается, и каждый человек неповторим. И все живут так, как умеют. Я обожаю вышивать лентами. Стежки делаются легко, просто и быстро. С современным темпом жизни хочется сделать все быстрее и без особенных финансовых затрат. Не обязательно покупать новые ленты. Вспомните, сколько вам дарили букетов и подарков, перевязанных атласными ленточками. Их надо смочить водой и осторожно прогладить утюгом. После завершения работы ленту уводим на изнаночную сторону, и можно дополнительно их закрепить, протянуть через другие ленточные стежки, потом отрезать лишнее, а свободные края очень аккуратно опалить над огнем. При этом способе края плавятся и ленты не будут распускаться. Смотрите, у нас получился симпатичный внешний ряд лепестков. И у меня есть готовый кружевной элемент в виде цветка. Можно пришить его. Но мне хочется продолжить работу лентами. Конечно, никого не волнуют твои проблемы. Просто всем интересно, как ты выкрутишься. А мы возьмем другой оттенок розового и будем выкладывать еще один ряд лепестков. Шьем также прямыми стежками. По окончании вышивки ленты также закрепляем на изнанке, отрезаем и опаливаем над огнем.
открываю небольшой секрет. В каждом доме есть очень любопытные дети и не очень воспитанные взрослые, которым непременно надо будет потянуть за ленточки. Да, все, что раньше мне не позволяли делать родители, теперь не позволяет возраст. Поэтому в работе должны быть две иголки. Одна из них с простой ниткой нейтрального цвета. Ей мы будем закреплять ленты с изнаночной стороны, а в случае необходимости дополнительно и с лицевой. Нашу вышивку хочется еще немного украсить. Возьмем желтую ленту, отрежем 3 кусочка длиной 3-4 сантиметра. Все срезы опалим над огнем. Теперь будем формировать небольшие розочки. Иголкой с ниткой протыкаем эти отрезки и собираем гармошкой. Но иголку будем втыкать не прямо, а по диагонали, мелкими стежками. Полученную розочку подтягиваем и закрепляем в серединке нашего цветочка. Девочки, я вам показала, как вышить один цветок, но вы можете сделать целый букет и украсить такой композицией любую вещь. Делается очень быстро, затраты минимальные, доступно любому. Вот я не люблю шить бисером, я его не вижу, а ленточки – это мой отдых и моя радость. Я периодически шью футляры для телефонов, украшаю их вышивкой лентами. И в эти изделия можно еще добавлять бусины и бисер. Но сейчас это у нас будет заготовка для подушки, обойдемся без бисера. Самая гениальная реклама на телевидении – это когда показывают богов, спустившихся с Олимпа, которые берут кредиты, чтобы как-то выжить в России. Ну, а мы будем выстраивать композицию. Добавим еще других тканей. Здесь будет очень уместно смотреться розы. Располагаем детали в нужном порядке. Отшивать будем сразу 4 детали. Сначала соединим все по вертикали. Шить будем за пошивочным швом. Детали складываем вместе, лицом к лицу. Но срез нижней детали выступает примерно на 5 мм. После того, как проложили строчку, детали разворачиваем. Этот припуск подгибаем и прокладываем строчку. У нас получается очень красивое и крепкое соединение. Все швы спрятаны. Таким же образом прошиваем эти детали и по горизонтали. В эту композицию мне хочется добавить еще и кружев. Бежевые красивые, но белые более контрастные, их лучше видно. А вы смотрите сами, что вам нравится. Нашила кружево и сделала цветными лентами декоративные строчки. А теперь будем увеличивать размер заготовки. Из ткани с цветами яблони выкроила 2 полоски шириной 7 см. Пришивать их будем также за пошивочным швом, сверху и снизу нашей композиции. А после этого увеличиваем размер и с боков. Это у нас будет декоративная наволочка с клапаном. На клапан оставим примерно 25-30 сантиметров и подогнем его внутрь. Конечно, перед этим надо будет обработать открытые срезы двойной подгибкой. Все тщательно выровняем. Шов будем прокладывать по лицевой стороне. А после этого наволочку надо вывернуть. Обратите внимание, что в верхней части наволочки, где клапан, у нас получаются торчащие швы. Чтобы их спрятать, делаем хитрый ход. Углы клапана тщательно расправляем, а сам клапан выворачиваем, а уже после этого
С изнаночной стороны прокладываем строчку. Все швы, которые я сегодня показала, это классические, самые основные бельевые швы. Запошивочный и двойной. Раньше ведь не было оверлоков. Я очень люблю эти швы. Изделие получается крепкое, аккуратное, экономятся нитки и время. Я очень довольна. Теперь у меня 2 красивые декоративные наволочки. Для украшения одной я использовала салфетку, которую несколько лет назад связала крючком моя мама, а другую украсила моя вышивка, часть которой я сделала на швейно-вышивальной машинке, а часть атласными лентами. Девочки, я даю вам идеи. Творите и вытворяйте. Ведь это так здорово. Когда что-то делаешь своими руками, невозможно думать о плохом. Иногда бывает так увлечешься творчеством, что поесть некогда. О, кстати, да, надо перекусить. Чтоб такое съесть, чтоб не похудеть. Не стану ждать утра, позавтракаю на ночь. А вы подписывайтесь на канал, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!